Приехала на дачу, а здесь такое чудо. Смотрите, абрикосы весь в цвету. Весь. До кончиков веток. Красавец. Вон они какие, бело-розовые. Очень красивые. Розовые, оказывается, чешелистики. А, ну и середочка тоже. Слегка-слегка розовинка у нее. А так вот чешелистики, видите, они темно-бордовые даже. Вот красота, чудо. А вот сейчас молоденький покажу еще. Смотрите, какие крупные цветки. Жаль, камера не передает. Ох, аромат. Они белые. Тот с розовинкой, те цветы. А эти вот очень крупные. Здесь и плоды крупные. Смотрите, как шубка белая. Прям все в цвету. Вот какие симпатичные растения. А вот слива тоже набирает уже цвет. Скоро зацветет. А вот незабудки расцвели. Шмель. Видите шмеля? С цветка на цветок. Улетели. А вот и слива начинает цвести. Она вот эта самая ранняя у меня. Тоже вся-вся-вся в бутонах полностью. Вот через 2 дня приедем, она вся полностью расцветшая будет. И жимолость зацвела желтыми цветочками. Пчелок много и шмелей опыляют. А вот и молоденькая желтая слива тоже начала цвести. Смородина. Слива. Такой аромат стоит от нее. Бадан расцвел. Абрикос уже отцвел, зато слива начала цвести. Вот это очень вкусная слива. Еще один сорт сливы. Как в снегу стоит. Шапками прям. Вот дня через 2 начнет вот эта ранетка цвести. Вон бутончики уже какие. А вот и молоденькая яблонька, мильба, тоже с бутончиками. Надеюсь, мы урожай попробуем, хоть одно яблочко сохранится. Груша северянка цветет. Каждый год она никогда не отдыхает и всегда дает большой урожай. Сок мы давим с нее, очень вкусный. А вот слива желтая расцвела первый раз. Нет, она вернее цвела, но мы плодов не пробовали. Но в этом году, я думаю, будут. Попробуем. Черноплодная рябина скоро зацветет. Вообще
Дня через два уже все будет цвету. Слива, вишня вот эта зацветет. А вот белый налив цветет. Летняя яблонька. Вон вся в цвету тоже. В том году она отдыхала. Черная смородина. Жимолость уже отцветает. Смотрите, сколько цветочков на полу. Шмели и пчелки летают, опыляют. Вот такой миндаль декоративный. Но, к сожалению, он опадает уже дня через два. Позавчера еще он не совсем расцветший был, а сегодня уже все. Вчера дождь прошел, все оббило. Посмотрите, все лепестки внизу уже. Ой, жалко как. А то обычно такой куст весь-весь розовый. Зато вот вишня вся-вся расцвела полностью. Ашинская это вишня, по-моему, деревом. И вот белый налив. А это груша зимняя. Она очень вкусная, сочная, сладкая. И хранится подольше, чем обычная. Посмотрите, вся слива облетела почти. Вчера дождь был, ветер сильный. Все цветочки облетели. Снегопад от яблони. Посмотрите, сколько одуванчиков.